Добрый вечер. Меня зовут Елена, и сегодня я прочитаю вам сказку для сна Павла Бажова «Хозяйка Медной горы». Прослушивать мои сказки в удобном аудиоформате без замедления VPN и рекламы можно в моем телеграм-канале, ссылку на который вы найдете в описании к этому видео или в описании моего канала. Я желаю вам приятного прослушивания и сладких крепких снов. Пошли раз двое наших заводских траву смотреть, а покосы у них дальние были, за северушкой где-то. День праздничный был, и жарко страсть, парун чистый. А оба в горе робили, на гумёшках, то есть. Малахитруду добывали, Лазаревку тоже. Но когда и королек с Витком попадали, и там прочее, что подойдет. Один вот молодой парень был, не женатик, а уж в глазах зеленью отливать стало. Другой постарше, этот и вовсе изробленный. В глазах зелено, и щеки будто зеленью подернулись. И кашлял все. В лесу-то хорошо, пташки поют, радуются. От земли воспарение, дух легкий. Их слышка и разморила. Дошли до Красногорского рудника. Там тогда железную руду добывали. Легли, значит, наши-то на травку под рябиной, да сразу и уснули. Только вдруг молодой, ровно его кто под бок толкнул, проснулся. Глядит, а перед ним на грудке руды у большого камня женщина какая-то сидит. Спиной к парню, а по косе видать девка. Коса сизо-черная, и не как у наших девок болтается, а ровно прилипла к спине. На конце ленты не то красные, не то зеленые. Сквозь светлеют и тонкое так позванивают, будто листовая медь. Дивится парень на косу, а сам дальше примечает. Девка небольшого росту, из себя ладная, и уж такое крутое колесо на месте не посидит. Вперед наклонится, ровно у себя под ногами ищет что. То опять назад откинется. На тот бок изогнется, на другой. На ноги вскочит, руками замашет, потом опять наклонится. Одним словом, подвижная. Слыхать, лопочет что-то, а по-каковски неизвестно, и с кем говорит не видно. Только с мешком все, весело видно ей. Парень хотел было слово молвить, вдруг его как по затылку стукнуло. «Мать ты моя, да ведь это сама хозяйка, ее одежа-то! Как я сразу не приметил!» Отвела глаза косой-то своей. А одежа и верно такая, что другой на свете не найдешь. Из шелкового слышка малахиту платье. Сорт такой бывает. Камень, а на глаз как шелк, хоть рукой погладить. Вот, думает парень, беда. Как бы только ноги унести, пока не заметила. От стариков он, вишь, слыхал, что хозяйка эта, малахитница-то, любит над человеком мудровать. Только подумал так-то, она и оглянулась. Весело на парня глядит, зубы скалит и говорит шуткой: «Ты что же, Степан Петрович, на девичью красу даром глаза пялишь? За погляд-то ведь деньги берут. Иди-ка поближе, поговорим маленько». Парень испугался, конечно, а виду не показывает, крепится.
хоть она и тайна сила, а все-таки девка. Ну а парень, ему, значит, и стыдно перед девкой обрабеть. Некогда, говорит, мне разговаривать. Без того проспали, а траву смотреть пошли. Она посмеивается, а потом говорит: будет тебе наигрыш вести. Иди, говорю, дело есть. Но парень видит, делать нечего. Пошел к ней, а она рукой маячит: обойти деруду-то с другой стороны. Он и обошел и видит, ящерок тут неисчисленно. И все, слышка, разные. Одни, например, зеленые, другие голубые, которые в синь впадают, а то как глина, либо песок с золотыми крапинками. Одни как стекло, либо слюда блестят, а другие как трава поблеклая, а которые опять узорами изукрашены. Девка смеется. «Не расступи, — говорит, — мое войско, Степан Петрович. Ты вон какой большой да тяжелый, а они у меня маленькие». А сама ладошками схлопала, ящерки и разбежались, дорогу дали. Вот подошел парень поближе, остановился, а она опять в ладошки схлопала, да и говорит, и все смехом: «Теперь тебе ступить некуда, а раздавишь мою слугу, беда будет». Он поглядел под ноги, а там и земли незнатка. Все ящерки сбились в одно место, как полузорчатый под ногами стал. Глядит Степан: батюшки, да ведь это руда медная, всяких сортов и хорошо отшлифована. А слюдка тут же и обманка, и блестки всякие, кои на малахит походят. «Ну, теперь признал меня, Степанушка?» — спрашивает малахитница, а сама хохочет, заливается. Потом, мало погодя, и говорит: «Ты не пужайся, худого тебе не сделаю». Парню обидно стало, что девка над ним насмехается, да еще и слова такие говорит. Сильно он осердился, закричал даже: «Кого мне бояться, коли я в горе роблю?» «Вот и ладно, — отвечает малахитница, — мне как раз такого и надо, который ничего не боится. Завтра, как в гору спускаться, будет тут ваш заводской приказчик. Ты ему скажи, да смотри, не забудь слов-то. Хозяйка, мол, Медной горы заказывала тебе, душному козлу, чтобы ты с красногорского рудника убирался. Ежели еще будешь эту мою железную шапку ломать, так я тебе всю медь в гумешках туда спущу, что никак ее не добыть». Сказала это и прищурилась. «Понял ли, Степанушка?» «В горе, говоришь, робишь? Никого не боишься? Вот и скажи приказчику, как я велела. А теперь иди, да тому, который с тобой, ничего смотри, не говори». Изрубленный он человек, что его тревожить да в это дело впутывать? И так вон Лазаревке сказала, чтобы она ему маленько пособила. И опять похлопала в ладоши, и все ящерки разбежались. Сама тоже на ноги вскочила, прихватилась рукой за камень, подскочила и тоже, как ящерка, побежала по камню-то. Вместо рук-ног лапы у ее зеленые стали. Хвост высунулся, по хребтине до половины черная полоска, а голова человечья. Забежала на вершину, оглянулась и говорит: «Не забудь, Степанушка, как я говорила. Велела, мол, тебе, душному козлу, с Красногорки убираться. Сделаешь, по-моему, замуж за тебя выйду».
Парень даже сплюнул в горячах. Тьфу ты, погань какая, чтоб я на ящерке женился. А она видит, как он плюется и хохочет. «Ладно», — кричит, — «потом поговорим. Может, ты надумаешь?» И сейчас же за горку, только хвост зеленый мелькнул. Парень остался один, на руднике тихо. Слышно только, как за грудкой руды другой-то похрапывает. Разбудил его. Сходили на свои покосы, посмотрели траву, к вечеру домой воротились. А у Степана на уме, как ему быть? Сказать приказчику такие слова — дело немалое, а он еще и верно душной был. Гниль какая-то внутри у него, сказывают, была. Не сказать тоже боязно. Она ведь хозяйка. Какую хошь руду может в обманку перекинуть? Выполняй тогда уроки-то. А хуже того, стыдно перед девкой-хвостуном себя оказать. Думал, насмелился. Была не была, сделаю, как она велела. На другой день поутру, как у спускового барабана народ собрался, приказчик заводской подошел. Все, конечно, шапки сняли, молчат, а Степан подходит и говорит: «Видел я вечер хозяйку Медной горы, и заказывала она тебе сказать. Велит она тебе, душному козлу, с Красногорки убираться. Ежели ты ей эту железную шапку спортишь, так она всю медь на гумешках туда спустит, что никому не добыть». У приказчика даже усы затряслись. «Ты что это? Пьяный, али ума решился? Какая хозяйка? Кому ты такие слова говоришь? Да я тебя в горе сгною!» «Воля твоя, — говорит Степан, — а только так мне велено». «Выпороть его, — кричит приказчик, — да спустить в гору и в забое приковать. А чтобы не издох, давать ему собачьей овсянки и уроки спрашивать без поблажки. Чуть что, драть нещадно». Ну, конечно, выпороли парня и в гору. Надзиратель рудничный, тоже собака не последняя, отвел ему забой хуже некуда. И мокро тут, и руды доброй нет, давно бы бросить надо. Тут и приковали Степана на длинную цепь, чтобы, значит, работать можно было. Известно, какое время было. Крепостничество. Всяко издевались над человеком. Надзиратель еще и говорит: «Прохладись тут маленько, а уроку с тебя будет чистым малахитом столько». И назначил вовсе несообразно. Делать нечего. Как отошел надзиратель, стал Степан каелкой помахивать. А парень все-таки проворный был. Глядит, ладно ведь, так малахит и сыплется. Ровно, кто его руками подбрасывает. И вода куда-то ушла из забоя, сухо стало. Вот, думает, хорошо-то. Вспомнила, видно, обо мне хозяйка. Только подумал, вдруг засияла, глядит, а хозяйка тут перед ним. «Молодец, — говорит Степан Петрович, — можно чести приписать. Не испужался душного козла, хорошо ему сказал. Пойдем, видно, мое приданное смотреть. Я тоже от своего слова не отпорна». А сама принахмурилась, ровно ей это нехорошо. Схлопала в ладошки, ящерки набежали, со Степана цепь сняли, а хозяйка им распорядок дала. «Урок тут наломайте вдвое, и чтобы на отбор малахит был, шелкового сорту». Потом Степану говорит: «Ну, женишок, пойдем смотреть мое приданное». И вот пошли. Она впереди, Степан за ней.
Куда она идет, все ей открыто. Как комнаты большие под землей стали. А стены у них разные. То все зеленые, то желтые с золотыми крапинками, на которых опять цветы медные. Синие тоже есть, лазаревые. Одним словом, изукрашено, что и сказать нельзя. И платье на ней на хозяйке-то меняется. То оно блестит, будто стекло, то вдруг полиняет, а то алмазной сыпью засверкает. Либо с красна медным станет, потом опять шелком зеленым отливает. Идут, остановилась она. Дальше, говорит, на многие версты желтяки да серяки с крапинкой пойдут. Что их смотреть? А это вот под самой Красногоркой мы. Тут у меня после гумешек самое дорогое место. И видит Степан огромную комнату, а в ней постели, столы, табуреточки. Все из корольковой меди. Стены малахитовые с алмазом, а потолок темно-красный под чернетью. А на нем цветки медные. «Посидим, — говорит, — тут поговорим». Сели они на эти табуреточки. Малахитница и спрашивает: «Видал мое приданное?» «Видал, — говорит Степан». «Ну как теперь насчет женитьбы?» А Степан и не знает, как отвечать. У него, слышка, невеста была. Хорошая девушка, сиротка одна. Ну, конечно, против малахитницы где же ей красотой равняться? Простой человек, обыкновенный. Помялся Степан, да и говорит: «Приданное у тебя царям впору, а я человек рабочий, простой». «Ты, — говорит, — друг любезный, не вихляйся. Прямо говори, берешь меня замуж, али нет?» А сама вовсе принахмурилась. Ну, Степан и ответил напрямки: «Не могу, потому другой обещался». Молвил так-то и думает, а гневается теперь. А она вроде обрадовалась. «Молодец, — говорит, — Степанушка. За приказчика тебя похвалила, а за это вдвое похвалю. Не обзарился ты на мои богатства, не променял свою Настеньку на каменную девку». А у парня верно невесту Настей звали. «Вот, — говорит, — тебе подарочек для твоей невесты». И подает большую малахитовую шкатулку. А там, слышка, всякий женский прибор. Серьги, кольца и прочее, что даже не у всякой богатой невесты бывает. «Как же, — спрашивает парень, — я с этим местом наверх подымусь?» «Об этом не печалься. Все будет устроено, и от приказчика тебя вызволю, и жить безбедно будешь со своей молодой женой. Только вот тебе мой сказ. Обо мне, чур, потом не вспоминай. Это третье тебе мое испытание будет. А теперь давай поешь маленько». Схлопала опять в ладошки, набежали ящерки, полон стол установили. Накормила она его щами хорошими, пирогом рыбным, бараниной, кашей и прочим, что по русскому обряду полагается. Потом и говорит: «Ну, прощай, Степан Петрович, смотри, не вспоминай обо мне». А у самой слезы. Она руку подставила, а слезы кап-кап и на руке зернышками застывают. Полнёхонько горсть. На-ка вот, возьми на разживу. Большие деньги за эти камушки люди дают. Богатый будешь. И подает ему. Камешки холодные, а рука, слышка, горячая, как есть живая, и трясется маленько. Степан принял камешки, поклонился низко и спрашивает: «Куда мне идти?»
а сам тоже невеселый стал. Она указала перстом, перед ним и открылся ход, как штольня. И светло в ней, как днем. Пошел Степан по этой штольне, опять всяких земельных богатств нагляделся и пришел как раз к своему забою. Пришел, штольня и закрылась, и все стало по-старому. Ящерка прибежала, цепь ему на ногу приладила, а шкатулка с подарками вдруг маленькая стала. Степан и спрятал ее за пазуху. Вскоре надзиратель рудничный пришел. Посмеяться ладил, а видит, у Степана поверх урока наворочено. И малахит отбор сорт сортом. Что, думает, за штука? Откуда это? Полез в забой, осмотрел все, да и говорит: в эком-то забое всядь сколь хошь наломает. И повел Степана в другой забой, а в этот своего племянника поставил. На другой день стал Степан работать, а малахит так и отлетает, да еще королек с витком. Попадать стали. А у того, у племянника-то, скажи на милость, ничего доброго нет. Все пустая порода, да обманка идет. Тут надзиратель сметил дело. Побежал к приказчику. Так и так. Не иначе, говорит, Степан душу нечистой силе продал. Приказчик на это и говорит: это его дело, кому он душу продал, а нам свою выгоду поиметь надо. Пообещай ему, что на волю выпустим. Пущай только малахитову глыбу во 100 пуд найдет. Велел все-таки приказчик расковать Степана и приказ такой дал: на Красногорке работы прекратить. Кто, говорит, его знает? Может, этот дурак от ума тогда говорил. Да и руда там с медью пошла. Надзиратель объявил Степану, что от его требуется, а тот ответил: кто от воли откажется? Буду стараться, а найду ли, это уж как счастье мое подойдет. Вскоре нашел им Степан глыбу такую. Выволокли ее наверх, гордятся, вот где мы какие, а Степану воли не дали. О глыбе написали барину, тот и приехал из самого, слышка, Санкт-Петербургу. Узнал, как дело было, и зовет к себе Степана. Вот что говорит: даю тебе свое дворянское слово отпустить тебя на волю, ежели ты мне найдешь такие малахитовые камни, чтобы, значит, из их вырубить столбы не меньше 5 сажен длиной. Степан отвечает: меня уже раз оплели, ученый я ныне. Сперва вольную пиши, потом стараться буду, а что выйдет, увидим. Барин, конечно, закричал, ногами затопал, а Степан одно свое. Чуть было не забыл: невесте моей тоже вольную пропиши. А то что это за порядок? Сам буду вольный, а жена в крепости. Барин видит, парень не мягкий. Написал ему такову бумагу. На, говорит, только старайся, смотри. А Степан все свое. Это уж как счастье пойдет. Нашел, конечно, Степан. Что ему, коли он все нутрой горы вызнал, и сама хозяйка ему пособляла? Вырубили из этой малахитины столбы, какие им надо, выволокли наверх, а барин их на приклад в самую главную церковь в Санкт-Петербурге отправил. А глыба та, которую Степан сперва нашел, и по сейчас в нашем городу говорят, как редкость ее берегут. С той поры Степан на волю вышел, а в гумешках после того все богатство ровно пропало. Много-много лазаревка идет, а больше обманка. О корольке с витком и слыхом не слыхать стало.
и малахит ушел. Вода одолевать стала. Так с той поры гумёшки на убыль и пошли, а потом их вовсе затопило. Говорили, что эта хозяйка огневалась за столбы-то, что их в церковь поставили, а ей это вовсе ни к чему. Степан тоже счастья в жизни не поимел. Женился он, семью завел, дом обстроил, все как следует. Жить бы ровно да радоваться, а он невеселый стал, и здоровьем ослабел, так на глазах и таял. Хворый-то придумал дробовичок завести и на охоту повадился. И все, слышка, к красногорскому руднику ходит, а добычи домой не носит. В осенях ушел как-то, да и с концом. Вот его нет, вот его нет, куда девался? Сбили, конечно, народ, давай искать. А он, слышка, на руднике у высокого камня мертвый лежит. Ровно улыбается, и ружьишко у него тут же в сторонке валяется, не стреляно из него. Которые люди первые набежали, сказывали, что около покойника ящерку зеленую видели. Да такую большую, каких и вовсе в наших местах не бывало. Сидит будто над покойником, голову подняла, а слезы у ей так и капают. Как люди ближе подбежали, она на камень, только ее и видели. А как покойника домой привезли, да обмывать стали, глядят, у него одна рука накрепко зажата, и чуть видно из нее зернышки зелененькие. Полнехонько горсть. Тут один знающий случился, поглядел сбоку на зернышки и говорит: «Да ведь это медный изумруд, редкостный камень, дорогой, целое богатство тебе, Настасья, досталось. Откуда только у него эти камешки?» Настасья, жена-то его, объясняет, что никогда покойник ни про какие такие камешки не говаривал. Шкатулку вот дарил ей, когда еще женихом был. Большую шкатулку, малахитову. Много в ей добренького, а таких камешков нету, не видывала. Стали те камешки из мертвой Степановой руки доставать, а они и рассыпались в пыль. Так и не дознались в ту пору, откуда у Степана были. Копались потом на Красногорке. Ну, руда и руда, бурая с медным песком. Потом уж кто-то вызнал, что это у Степана слезы хозяйки Медной горы были. Не продал их, слышка, никому, тайно от своих сохранял. С ними и смерть принял. Вот она, значит, какая хозяйка Медной горы. Худому с ней встретится горе, и доброму радости мало.